Смотрите на Батерике. Сборная Грузии, город Тбилиси. Пека, Ашот, Вороздат, Юля, Иван, Соки. Начинаем. Итак, перед вами грузинский хор. Хор, грузинский хор. Так, приготовьтесь, начинаем репетицию. Внимание. Прекрасно, молодцы, молодцы. Так, повторяйте вместе со мной. Повторяйте вместе со мной. Прекрасно, молодцы, молодец, молодец. Все. Смотрите, какая девушка! Выдохните! Смотрите, какая девушка! Где? В шестом ряду! Раз, два, три, четыре, пять, семь! А где что-то? Не видно, вон тебя! Видно, покажи, где девочка! Алло! Мне тоже! Где? Где? Что? Да нет, тихо! Иди сюда! Хочешь грузинское имя? Хванчкара? Мукузань, наконец, Бордюми, хочешь? Ребята, полиция идет. Полиция идет? Да. Покупайте марихуана, экстази, кокаин. Ты куда? Я же сок хотел. Девочка, дайте сок, моя семья. Только без мужа и детей. Что здесь происходит, а? Почему такой стереотип, что грузины только о виной, а женщинам должны шутить? Молодец, Мурман! А в чем проблема? Проблема в том, что мы хотим что-нибудь современное. Ну, современное? Да. Например? Ну, например... Далеко! Далеко! Не в горах! А еще дальше! На другой планете Кибертрон жил великий мудрец Оптимус Праймашвили. И он сказал, что в переводе означает «Трансформеры 5». Где-то в пустыне. Поет по-арабски. Yeah.
тебе, Мурман, что ты появился? Ну, поете классно, ребята, где надо, где не надо. Где нужно и не нужно. Где нужно и не нужно. Арбалет, барбалет. Арбалет, барбалет. Слушай, что ты хочешь вообще? Смотри, все двигается вперед, и мы тоже. Если хотите петь, споем что-нибудь новое. Не, лучше народное. Современное. Народное, говорю. Современное. Народное, говорю. Народное. Новое. Остановитесь. Продолжай. Современное. Народное. Нет, новое. Новое, я говорю. Все, все, хватит. Но я хотел... Молчать. Может... Тихо. Ну, пожалуйста. Заткнись. Коля. Можно взять это современное и народное тоже. Угу. Совместить их и получить что-нибудь такое совместное. Да, но что ты имеешь в виду? Ну, песня, да, песня. Ну, хватит, ну, уже, ну. А ты вообще заткнись, ну. Хватит, пожалуйста, не заткнути песню. Ну, хватит, ну. Хватит! Снова вместе поем и шутим, нам хорошо.